Всем привет! Продолжаем работу по установке углового камина в облицовке из талькохлорита. Сегодня 4-й день. Значит, первый день был у нас день приезда, плюс мы подготовили частично основание. Второй день стали собирать облицовку, установили топку. Третий день у нас был монтаж дымохода. Сейчас было где-то 4 дня пробел, уезжали в город, докупали недостающие материалы, заказали рамку под кассету, приобрели уже колерованную штукатурку, чтобы стеночку противопожарную из газобетона облагородить. Сегодня в планах все закончить и сдать объект. Значит, Михаил малярным скотчем проклеивает всю плоскость камина, отступает скотч от угла приблизительно на 1-2 мм, чтобы у нас штукатурочка зашла вот в некую вот в эту щель, которая в любом случае присутствует при монтаже облицовки. Да, пока рамочку я насухо поставил, но смотрится очень неплохо. Немножко будет снизу еще надо будет подогнать, потому что ножки мешают. Сдвигать их туда дальше нежелательно, поэтому в рамочке мы немножечко вот здесь подпилим, чтобы низ рамки прижался к плоскости. Но это будем делать позже. Грунтуем газобетонную стенку обычной укрепляющей грунтовкой. Отрезаем по длине углоформирующий малярный уголок. Развели небольшое количество гипсовой штукатурки Ротбанд и наносим на уголок. И прижали уголок к углу противопожарной разделки. Лишний Ротбанд у нас вот так вот выдавился. Очень напоминает мясорубку. И сейчас мы ее загладим. Установили второй уголок, который уже за противопожарной стенкой, чтобы у нас потом в дальнейшем вот здесь было все ровно. Понятное дело, выдавилось. Сейчас я шпателем вот это сравняю. Все 4 уголка мы закрепили. Они уже более-менее схватились. То есть полного высыхания не обязательно дожидаться. И сейчас мы берем уже шпатель чуть побольше и протягиваем вот эту всю плоскость по 2 ребрам, которые имеются у нас уже. Стараемся так наносить, чтобы на пол ничего не падало. Ну вот как видим, ребята, плоскость уже здесь создана. Все отлично. Таким же способом мы проходим все плоскости. Вот эти торцы, 2 торца. Ну и потом вот уже здесь сверху тоже можно будет шпателем немножко подровнять, создать базу такую единую. Так, ребята, а с этой стороны у нас угол уже есть. Второго ориентира нет, понятное дело. И здесь уже на глаз просто мы выводим, чтобы у нас прямой угол был в этом месте. Плюс все равно еще штукатурка даст толщину 2-3 мм. И в итоге будет ровно. Черновая штукатурка завершена. Газобетонные стенки обработаны. Ждем 3-4 часа, чтобы Ротбанд нормально встал. Вообще, наверное, по технологии нужно сутки, а то и 2 ждать. Но нам здесь, ну, как бы без вариантов. 200 километров в одну сторону. Поэтому я думаю, что ближе к вечеру штукатурку нанести будет возможно. Тем более она дышащая. Прошло где-то 4 часа. Гипсовая штукатурка Ротбанд высохла, окаменела. За это время мы установили ручку. Также ее покрасили сереньким цветом под цвет решеток. Немножко подогнали и установили вот такую вот рамочку. Рамку мы на производстве у себя изготовили. Здесь вот такие жалюзи,
чтобы туда тоже воздух поступал. Ну и закрыть вот эту вот щель. Также у нас вот здесь вот есть реечка, которая закрывает вот этот размер, так как топка стоит на ножках порядка там 5-6 сантиметров. Ну и здесь, конечно, тоже большая такая просвет, не очень красивый. Вот. И сейчас будем вот эту вот штукатурку немножко проходить шпателем. Снимем буквально вот такие небольшие неровности. Михаил чуть позже здесь заново заклеит скотч. Также скотч мы наклеим рядом на облицовку, чтобы не запачкать. И будем работать. Шкурить здесь совсем не надо. Нужно просто пройтись и снять небольшие вот такие наплывы. То есть вот этого достаточно. Итак, ребята, у нас все подготовлено к финишу. Михаил, значит, скотч малярный проклеил с небольшим расстоянием. Штукатурку мы будем использовать Дюфа Моделир Пуц, рельефная. Для кирпичных печей, честно вам хочу сказать, что я не пробовал, потому что, ну, как бы побаиваюсь, все-таки в районе топки температура больше 100 градусов, и я не уверен, что вот она прямо выдержит. Все-таки существуют для кирпичных печей другие штукатурки, в том числе. Я свою кирпичную печь штукатурил, вы видели, на канале есть. Вот. А эта штукатурка Дюфа Моделир Пуц для каминов идеально подходит, где температура, ну, 80-90 градусов присутствует. То есть мы много лет ее используем. И, в общем-то, я ее могу спокойно рекомендовать. Наношу я небольшой слой, толщина приблизительно 2-3 миллиметра. Так как здесь плоскости минимальные, приходится небольшим таким вот шпательком работать. Конечно, когда речь идет большие плоскости, наносятся уже там кельмами различными. А здесь удобнее будет просто маленьким шпателечком. То есть пока наношу вот эту вот базу, чуть позже мы будем здесь формировать рисунок. Толщина где-то 2-3 миллиметра. Ну и понятно, каминные облицовки стараемся ровно подвести, чтобы не было наплывов туда. Итак, друзья, база у нас вот здесь вот нанесена. Вот так пока это все выглядит. Не очень, конечно, красиво. Штукатурка быстро не сохнет. Поэтому здесь как бы спешить совершенно не нужно. У нас с вами будет время, чтобы создать уже рисунок. Ну а рисунок можно создавать различными путями. Тут кто как хочет. Можно вот так на отдир сделать. И потом слегка будет такая некая шубка. Но шубка будет все-таки заглажена, равномерная. Мы сейчас просто печным мастерочком делаем отдир. И потом вот это вот остренькое мы заглаживаем. Вот она такая легкая шубка получается. Но в то же время везде будет все равномерно. При желании, когда поверхность полностью высохнет, это там 2, 3, 4 дня, в зависимости какая температура в помещении, можно взять обычную наждачную бумагу и вот слегка вот так вот пройтись. Тогда как бы вот эти все остренькие сошкуриваются, и поверхность становится более такая гладкая, приятная для руки. Штукатурку декоративную нанесли. И у нас осталось снять аккуратно малярный скотч.
Итак, все работы по установке углового кассетного камина в облицовке из талькохлорита завершены. Мы подготовили основание, выложили противопожарную стенку из газобетона, произвели термоизоляцию, установили хитрым способом тяжеленную топку, ну и, конечно, собрали облицовку. Далее у нас был монтаж дымохода, подкрасили вент решетки, установили ручку, изготовили на производстве рамку, также ее покрасили, закрепили. И сегодня мы нанесли декоративную штукатурку на противопожарную стеночку. Фактура такая, типа как шубка получилась. Но вы, друзья, можете потренироваться перед нанесением и создать рисунок тот, который вам захочется. Штукатурка недаром называется модельер Пуц, поэтому можно моделировать при помощи ей различные узоры. Значит так, Артем, у камина есть, понятно, шибер. Я его специально так поставил, чтобы было легче понимать. Если вот рычаг кверху смотрит, это значит вот дымоход открыт. Положение закрыто, соответственно, вправо. Вот поворачиваем полностью, мы дымоход закрываем. Шибер установлен здесь в любом случае не герметично, это заводом-изготовителем уже заложено. Есть противоугарные отверстия, там буквально, наверное, 10% от всего объема. То есть, если в топке остались где-то какие-то красные угольки, и вы хотите закрыть задвижку, можно закрыть, ничего страшного. Если в топке огромное количество красных углей и пламя идет, закрывать нельзя, понятное дело. Но если уголек, повторяюсь, то ничего страшного, вы не угорите, потому что противоугарное там расстояние есть. Для того, чтобы дровишки легче разгорелись, рекомендуется немножко можно приоткрыть. Вот буквально создать щелочку. Тут есть замок, который вот защелкивается. Вот сейчас она защелкнулась плотно. То есть можно немножко приоткрыть, чтобы воздух поступал не только через специальные отверстия, которые заводом-изготовителем здесь заложены, но и через вот эту щель. Понимаете, да? Значит, возникла небольшая пауза, добавили растопки. Сейчас камин отлично разгорелся. Смотрите, Артем, в топке есть подача воздуха на горение. Вот сейчас у нас дверка полностью закрыта. Тут несколько положений вот таких вот рычажков справа-слева. Если они вертикально смотрят, то клапан полностью открыт, как с одной стороны, так и с другой. Чтобы уменьшить интенсивность горения, необходимо нажать слегка, там пружинка встроена, нажать слегка и повернуть, допустим, под 45 градусов. Полное закрывание этого клапана, соответственно, горизонтальное. То есть, если мы сейчас вот переведем два положения в полностью закрытое, все равно какой-то приток воздуха поступает. То есть, там клапаны закрываются, но не до самого конца. Вот. В таком режиме нежелательно топить, поэтому все равно немножко лучше приоткрыть. Вот буквально немножко. В основном вы так делаете, когда хотите режим длительного горения, заложили на подготовленные угли большое, там 1-2 полена, да, и, допустим, на всю ночь. Тогда вот эти поленья еле-еле тлеют. Сейчас у нас тут, видите, сейчас мы откроем, чтобы у нас разгорелось. Сейчас поступает кислород в максимальном состоянии, максимальный напор. Дровишки у нас с вами сейчас заново воспламенятся. Какие есть рекомендации по длительности протопки этой топки? Вообще время протопки здесь не ограничено. Завод-изготовитель говорит, что такую топку можно топить хоть круглосуточно. Не рекомендуется топить топку в интенсивном горении. То есть закладывать дрова
быстро воспламеняющие, это какие-то щепки, обрезки, вагонки. Они моментально сгорают, выдают высокую температуру, и каминная топка просто от такого режима нагреется до красна и не сможет охладиться за счет естественной конвекции. Поэтому щепочками можно, но вот там чуть-чуть, там в самом начале, но никак не кубометра вагонки туда сжигать. Вот. Зола, здесь топка подовая, то есть колосник отсутствует. Рекомендуется в процессе эксплуатации золу вычищать совочком, ну когда, понятное дело, это все холодное, но оставлять на дне 2-3 сантиметра золы. Это защитный слой, который предохраняет дно от перегрева, от деформации. То есть защитный слой оставляется. Также в каминной топке есть сверху металлический зуб. Рекомендуется его переворачивать. То есть он со временем от высокой температуры, от времени начинает прогибаться. И происходит уже вот как бы в виде коромысла. Вы просто его вытаскиваете раз в год и переворачиваете. За год он выпрямляется, превращается опять туда, опять перевернули. То есть просто нужно следить. Бывает так, что они вот прям совсем. Вот. Также необходимо добавить, что первый разогрев каминной топки будет происходить выгорание технической смазки. В помещении будет стоять кумар, некая дымка. Вот сейчас наш камин работает где-то, наверное, минут 15-20 уже. И мы видим с вами вот такая некая дымка здесь. То есть из вентиляционных решеток выходит вместе с теплом вредные вот эти вещества. То есть запах, дым от выгорания технической краски. Необходимо покинуть помещение, открыть форточки, окна, чтобы не дышать этим. Это будет происходить только первую основную протопку. На следующий день запах еле-еле будет чувствоваться, но уже не такой, как в первый раз. На третий-четвертый день протопки запаха уже не будет. На сегодня, пожалуй, все. Мы уже начинаем собирать инструмент в машину. Заказ я сдал, заказчику все максимально рассказал. Возможно, что-то в кадр не попало, так как камера периодически выключалась. Всем спасибо за просмотр. Думаю, видео было интересно. Всем пока. Мы домой в Санкт-Петербург. Вот такой каминчик получился.